Кстати, вот по поводу перетяжек, видите, перетяжка только сейчас увидел, это наша 3-летней давности. Можно посмотреть, при том, что эти кембрики, они достаточно хорошо себя показывают, и они специально для вот этих затяжек. За где-то 2 года роста можно посмотреть, вот здесь остались небольшие отметины. Это совершенно не влияет на развитие этой ветки, вот, но тем не менее это и есть. Если оставить еще там на 3 года, уже будет ситуация гораздо хуже. Поэтому, если что-то оттягиваем и что-то подвязываем, то не забываем потом это контролировать и снимать.